Ну как так можно спокойно спать ложиться, если у тебя гектарами там неиспользуемые земли или заброшенные земли? Доход должен приносить, а от него одни убытки. По итогам минувшего года в Татарстане вывели более 100 тысяч гектаров сельхозземель, которые не используются. Часть из них удалось вернуть в оборот. Этот процесс должен активизироваться с принятием нового федерального закона. Внесение изменений в закон об обороте земель предусматривает возможность установления факта неиспользования земельного участка по целевому назначению в течение 3 и более лет к моменту осуществления федерального государственного надзора. Читается тяжело, но если нам приходилось до этого доказывать, значит, это в течение 3 лет, то теперь инспектор, выезжая на место и видя нарушение, если он видит, что уже деревья возрастом более 3 лет, то, соответственно, уже это будет уже основанием для дальнейшего изъятия. В минувшем году собственность республики принесла консолидированному бюджету Татарстана более 16 миллиардов рублей. Почти все средства – это доходы от аренды земли. Средств могло быть больше, но есть долги по аренде, и около 40% МУПов по-прежнему убыточны. В целях предотвращения рисков банкротства муниципалитетам необходимо детально рассматривать ежеквартальную финансовую отчетность МУП и оперативно принимать соответствующие управленческие решения. В соответствии с утвержденным планом по реформированию сохраняется 15 муниципальных предприятий. Также планируется согласование с правительством Российской Федерации, сохранение 2 государственных унитарных предприятий и 1 МУП. В минувшем году в Татарстане кадастровую оценку получили все земельные участки, их около 2 миллионов. На очереди оценка объектов капитального строительства. Практически завершена работа по установлению местоположения и внесению в ЕГРН границ Татарстана. Осталось только утвердить соглашение о границе с Кировской областью. Важная работа, крайне нужная. В конце-то концов, значит, надо ее завершить и зафиксировать, для того, чтобы правильное было налогообложение, чтобы взаимный интерес был соседей трудиться на той земле или на этой земле. Граница с Кировской областью, примыкающей к Кукмарам. Для дальнейшего развития горнолыжного комплекса перед Кировской областью был поставлен вопрос о передаче около 60 гектаров земли территории в границе Республики Татарстан. Непростая задача. Рустему Нургалиевичу удалось убедить соседей. Достигнуто компромиссное решение о передаче данного участка в аренду предпринимателю из Татарстана на 49 лет. Предварительно надо все это зафиксировать и соответствующим образом оформить. Фарид Мухаммедшин отметил эффективное управление земельным имуществом. Это важные условия успешного социально-экономического развития республики. Еще одна задача на будущее – завершить разработку единой информационной системы по учету и управлению имуществом Татарстана. Дмитрий Аринин, Алмаз Зейдинов, ТНВ, Казань.